Сегодня у нас Air на M1. Залили клавиатуру. Залипают кнопки. Уже разобрали его. Все сняли. Кучу запчастей. Сейчас будем пробовать это все починить. Без замены клавиатуры желательно. И посмотрим, что получится. Помыли нашу клавиатуру в специальном растворе. Сейчас все это подсушим. И будем собирать обратно. Итак, клавиатуру просушили, ноут собрали уже полностью. Клавиатуру проверили, все кнопочки работают, все нажимается, все отрабатывает, ничего не залипает теперь. Поэтому сейчас будем готовить к выдаче и клиенту выдавать.